Всем доброе утро! Сегодня воскресенье. Короче говоря, девчонки, насмотрелась я видеороликов, как делают камин из коробок своими руками, и я загорелась этой идеей. И так как Сережа сегодня выходной, он везет меня в Баут-центр за всеми необходимыми материалами для сотворения этого шедевра. Вот, так что мы сейчас едем в Баут-центр. Нам нужно найти теперь коробки, не знаю, там вряд ли мы, наверное, найдем. Может, на почту заедем, спросим, купим. Либо, говорят, в Икее можно приобрести, но это нам надо вообще в другой конец города ехать. Вот, необходимо купить обои кирпичиком, скотч обычный, двухсторонний скотч. Короче говоря, поедем сейчас за этими всеми материалами. Глянь, какие каминчики. Сережа, может и делать не будем, такой купим, да и все. За 45 990. Ух. Пошли. Ну пошли. Много людей так. Пойдем сначала за коробки спросим. Это большие. Куда пошел? Вот обои. Вот нашли мы обойки под кирпичик. 579 рублей. И вот такие вот еще есть. А эти почем? Он подними. Нет, это не то, это номер этого. 499. Давай, наверное, вот эти возьмем, Сереж, они симпатичнее. Одного нам, да, я думаю, хватит. Сколько он, 10 метров? Посмотри. Нет, одного хватит, два не надо, два что-то будет сильно. 10, да. Да, хватит одного. Вот мама загадала ребус, да, папуля? Я как что-нибудь надумаю сделать. Сережа все прихоти исполняет, блин. Я еще на мужа жалуюсь. Иногда. Так, ладно. А вот на Новый год какая красота. Бантики, елочки. Блин, какие красивые шарики, Сереж. Гирлянды. Елка красивая. Смотри, вот эти, если камин мы с тобой сделаем, вот эти бы классно свечки там смотрелись, да, вот так вот внизу, так вот их поставить красиво. Да. Классно было бы, да? Да. Но не будем сейчас покупать. Давай сначала сделаем. Прикольно было бы так вот мишуру туда сделать. Был бы эффект огня. Ель новогодняя, 27 тысяч. Офигеть можно. Я бы ее в жизни не купила за 27 тысяч, пока бы она не была. Даже если это золотая. Ну что, пойдем коробки спросим, наверное, да? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Купили мы все для нашего каминчика. И коробки даже нашли уже на выходе. Смотри, Сереж, не придави человека. Спросили на кассе, где можно ли коробки купить. Нам сказали, да, пожалуйста, вон в таком-то ряду. Так мы быстрее вернулись, коробки взяли. Короче говоря, мы все купили. И скотч, и коробочки. Так что, девчонки, сейчас съездим в Магнит. Немножко скупимся, то что-то совсем пусто в холодильнике. Вот. И домой. Сережа собирает коробки, потому что мы их купили, они в развернутом виде были. Тёмочка, отойди, сынок. Отойди, не мешай. Тёма тут помощник. Так, начало положено. Так. Да, Тёма? Так. Да. Папа, бережно, старайся.
чтобы всем хватало. Я белучий сделал тебя, у меня бибила все красиво, Зайка, в следующем году ты сделаешь. у меня вообще бибила тьма, а у тебя как у река. Девчонки, ну вот результат моей работы. Конечно, я его еще буду украшать. Куплю специальный такой веночек, наверх положу, поставлю туда красивые свечи. Свечки еще купим вниз или гирлянду зажгу. Но уже который результат будет в нарядном виде, покажу вам в следующих влогах. А сейчас я буду разбирать тут все, убирать свои срачи, потому что у меня тут ой-ой-ой, что творится. И на этом я буду заканчивать свое видео. Всем хорошего настроения и всем пока-пока.